На территории Беларуси якобы началась военная мобилизация, о чем военные комиссариаты уже оповещают ранее проходивших службу в вооруженных силах мужчин в возрасте от 25 до 35 лет. Уже 10 августа они должны прибыть на сборы на следующий день после выборов президента страны. Об этом сообщает телеграм-канал российского военкора Семена Пегова. Повестки от военкоматов получают в частности жители приграничной с Россией Витебской области. Военкоматы оповещают о мобилизации мужчин в возрасте до 35 лет, ранее проходивших службу в рядах вооруженных сил. По данным журналистов, рассылаются повестки и обзваниваются отдельные граждане. Бывшие военнослужащие должны явиться в пункты сбора 10 августа, то есть на следующий день после голосования на президентских выборах. Призывников планируют отправить на 25-дневные сборы. Источники в белорусских силовых структурах не уточняют, проводится ли подготовка к срочной мобилизации исключительно в приграниченных с Россией областях или на территории всей страны. Как раз накануне 3 августа глава Белоруссии Александр Лукашенко подписал указ о призыве в августе-ноябре на срочную военную службу граждан, которым исполнилось 18 лет. А 29 июля в Белоруссии задержали 33 россиянина, как объявили официально, наемников частной военной компании Вагнера. Их обвиняют в подготовке террористического акта и организации массовых беспорядков в преддверии выборов. При этом власти связали россиян с делом против ранее арестованных политика Николая Статкевича и популярного блогера Сергея Тихановского, который намеревался выдвигаться в президенты. Госсекретарь Совбеза Андрей Равков позже сообщил, что в России под Невелем и Псковом формируются специальные группы боевиков для организации провокаций в Беларуси. В Кремле все обвинения отвергают и называют подобные заявления инсинуациями. Официальный представитель Кремля, традиционно комментируя причастность ЧВК Вагнера к политике России, напомнил, что такого понятия, как частная военная компания, не существует в российском законодательстве, следовательно, госструктуры не имеют никакого отношения к деятельности наемников. Однако раньше зампредседателя Комитета Госдумы России по обороне Юрий Швыдкин заявил, что информация Государственного агентства Белоруссии о захваченных бойцах ЧВК вызывает большие сомнения, и озвучил другую, менее официозную точку зрения. Он подчеркнул, что Москва будет работать с любым избранным президентом Белоруссии, но сам политический процесс в Минске ее не касается. «Я думаю, что Лукашенко просто-напросто впервые столкнулся с реальной конкуренцией со стороны других претендентов», заявил Швыдкин. Примечательно, что о возможных майданах, злонамеренных сторонних силах и дующих на Беларусь ветрах, которые будут пытаться разрушить республику на нынешних выборах, Лукашенко начал говорить задолго до начала президентской кампании. В Минске задержали доверенное лицо Тихановской. Общественный активист Валентин Троцкий был задержан в Минске поздно вечером 2 августа. На выезде из парка Грековой в столичном микрорайоне Серебрянка Троцкого остановили силовики на микроавтобусе. В какое отделение его увезли и в чем обвиняют, пока неизвестно. Ранее он уже отбывал сутки административного ареста за свою деятельность. Валентин Троцкий, активист Народной громады, во время нынешней избирательной кампании стал доверенным лицом кандидата в президенты Светланы Тихановской. Также советники Тихановской придумали, как обыграть Лукашенко. «Я не знаю, кто это придумал, но этот кто-то был очень умным». Такими словами политологи восхищаются предвыборной кампанией, которую проводит в Белоруссии главный кандидат от оппозиции Светлана Тихановская. Действия белорусской оппозиции кому-то кажутся смешными. Политический ноунейм Светлана Тихановская бросает вызов находящемуся четверть века у власти белорусскому автократу. Бабский бунт, пустая предвыборная программа, демонстративная неготовность Тихановской решать политические вопросы, ее кампания кажется любительской, если не сказать детской. Однако для специалистов кампания Тихановской не кажется ни смешной, ни тем более убогой. Ее политтехнологи используют, а иногда изобретают целый ряд решений, которые будут востребованы и в других предвыборных кампаниях, в том числе и в России. Любопытный человек, конечно, сразу спросит, кем этот банкет профессионалов оплачивается. Никаких масштабных краудфандинговых
маркетинговых кампаний не проводилось, собирали какие-то небольшие средства на акции и на оплату штрафов, но потом эту платформу прикрыли. Возможно, деньги пришли от штабов Бабарика и Цепкала, которых сняли, но которые таким образом получили шанс продолжить борьбу за новые выборы. Но главный интерес для анализа не в источнике финансирования, а в том, что политтехнологи Тихановской мастерски играют черными, используют системные ошибки Александра Лукашенко против самого белорусского президента. Так они пытаются развенчать его миф о тотальной поддержке населения действующей власти. Сама кампания проходит на фоне отсутствия объективных социологических данных, независимых соцопросов по политической тематике в Белоруссии нет, поэтому сторонники и противники Лукашенко живут в условиях выдуманных реальностей. Провластные СМИ рисуют копеечные рейтинги оппозиции, а сами представители оппозиции активно эксплуатируют лозунг «Саша 3%». Главная и, пожалуй, самая важная технология нынешнего протеста – выстроенный образ Светланы Тихановской как кандидата пустышки. Тихановская идет на выборы как анти-Лукашенко, кандидат, чьей задачей является победить, сразу объявить о досрочных выборах и пойти домой жарить котлеты. Обслуживающие белорусскую власть политологи и журналисты насмехаются над отсутствием у нее программы, а также четкой политической позиции по важнейшим вопросам. На территории Республики Беларусь у границы с Российской Федерацией была замечена колонна бронетранспортеров. Видео, на котором были запечатлены кадры с военной техникой, быстро начали распространяться в интернете. Как удалось выяснить, свидетели происходящего утверждают, что в Белоруссии, в районе границы с Россией, они зафиксировали целую колонну белорусской бронетехники. На кадрах, опубликованных популярным изданием, можно увидеть, как в сопровождении патруля движется целая колонна бронетехники. На ролике отчетливо видно, как колонна БТР Вооруженных сил Белоруссии находится у обочины дороги. Там можно насчитать не менее 10 машин. Кадры были сняты одним из проезжающих рядом водителей. Немного позже выяснилось, что колонну бронетехники сопровождают автомобили военной автоинспекции. Более того, источники пишут, что кроме бронетранспортеров к границе с Российской Федерацией Республика Беларусь начала перебрасывать также и танки. Также власти Российской Федерации впервые за все время независимости Беларуси приняли решение занять позицию нейтралитета, не поддерживая ни одного из кандидатов в президенты, в том числе действующего лидера страны Александра Лукашенко. Более детально об этом в интервью заявил бывший претендент на пост президента Белоруссии Валерий Цепкало. Он утверждает, что Российская Федерация впервые за все время приняла решение не занимать позицию Лукашенко, ведь боится, что поддержка непопулярного лидера может иметь последствия в будущем. А белорусы могут принять такого рода действия Кремля как антибелорусскую политику и попытки помешать им двигаться вперед. Цепкало считает, и для России есть серьезный вопрос: поддержать Лукашенко и разругаться с белорусским народом на будущее или наоборот поддержать белорусский народ. Это тоже сложно, поскольку есть куча разных договоренностей с Лукашенко и обязательств. Он также добавляет, что на текущих выборах Москва заняла единственную правильную позицию в такого рода ситуации, не поддержав ни одного из кандидатов. Накануне Лукашенко заявил, что Россия уже весьма притихла и даже не пыталась навязать несусветную версию относительно транзита боевиков частной военной компании Вагнера в Стамбул через территорию Республики Беларусь. Помимо того, Александр Лукашенко выставил России требования, заключающиеся в том, чтобы Кремль озвучил правду. Президент Белоруссии намекнул, что ему и так много известно. В частности, он знает о том, что задержанные — это была только первая группа из 200 человек, которые должны были быть переброшены в Минск. Кроме того, лидер Белоруссии добавил, что Российская Федерация всячески пытается спрятать свой хвост, сказав, что приезд задержанных наемников Вагнера был согласован с Беларусью. Согласно его словам, это не соответствует действительности, ведь такие согласования может дать исключительно президент, но он ничего такого не делал. Хотите и дальше жить в такой стране? Люди пришли поручиться за Бабарика, их отправили на сутки в СИЗО. В районных судах Минска проходит разбирательство административных дел, задержанных в зданиях КГБ, и около него 28 июля. В тот день люди пошли туда, чтобы стать поручителями за Виктора Бабарика. Однако вместо приема документов их сажали в автозаке. Тогда было задержано около 50 человек, среди которых более 10 журналистов. Журналистов и большинство граждан отпустили без
составления протоколов, однако как минимум 8 человек оставили в изоляторе временного содержания до суда. Сотрудники правоохранительных органов заявили задержанным, что у них будут проверены журналистские удостоверения. Сотрудников СМИ продержали в РОВД около получаса и отпустили после звонка какого-то генерала. В Беларуси штабы всех оппозиционных кандидатов объединились в один, выдвинув своим кандидатом Светлану Тихановскую. Почему это произошло? Президент Беларуси Александр Лукашенко вообще ни во что не ставит женщин. Если посмотреть на его личную историю взаимоотношений с ними, то можно увидеть, что к женщинам он относится как к товару, не испытывая никакого почтения. Именно поэтому Лукашенко, которого сейчас сами белорусы называют тараканом, собственно и дал разрешение на то, чтобы зарегистрировать кандидатом Тихановскую. Он был абсолютно уверен, что ему бояться нечего, потому что Тихановская домохозяйка, воспитывающая детей. Буквально недавно на белорусском телевидении вышло ее обращение к людям, на которые она имела право как кандидат в президенты. И видно, что говорит она не очень умело, стесняется, запинается и так далее. Но зато говорит от души, всерьез, за ней чувствовалась какая-то правда. Это то, что сейчас нужно людям и что они хотят услышать. А у Лукашенко основной политтехнологический инструмент – это кривляние. Он постоянно использует слово «нагибают», добавляет сексуальный подтекст. Чарка да шкварка – это его описание белорусов, якобы им нужно только выпить и закусить, и больше ничего. Он говорит о белорусах народец, пытается быть рубахой парнем, шутить, но его шутки уже у всех поперек горла. Он смешной в плохом смысле этого слова. Из-за этого сейчас триединая белорусская оппозиционная коалиция в лице Светланы Тихановской, Марии Колесниковой и Вероники Цепкало сможет организовать очень серьезную кампанию, способную сковырнуть Лукашенко с его поста. Лукашенко сейчас, конечно, будет смеяться, пытаться отшучиваться, но его уже никто не слушает, потому что дни его сочтены. Он уже политический труп, хотя сам пока этого не понимает. В политическом плане он уже фактически умер и сгнил, но все равно пытается затащить с собой в могилу еще каких-то людей.